Тут как бы, окей, страдает семья от того, что им промывают мозги, что красная кофточка и ваш сын жив, и они испытывают надежду, это чудовищно. И тут тоже врут людям напрямую, тоже закачивают людей очень часто информацией, которая им промывает мозги. Я думаю, В чем разница? Я думаю, на мой личный взгляд, тот же Владимир Соловьев настраивает людей на там какую-то, допустим, ненависть к Западу, да, к Америке. Вот мне искренне кажется, что вот так вот изнасиловать морально человека, убитого горем по поводу потери своего ребенка, гораздо чудовищнее, чем настроить кого-то враждебно по отношению к Америке. Это несопоставимые вещи.